Друзья, извиняюсь за ветер. Приехал я снова на этот хутор, его задисковали, но я не мог упустить такую возможность и походить покопать. Копаем сегодня вдвоем с камрадом. Первый сигнал, вот такая вот находка. Какая-то пряжка с ремня. Копаем дальше, надеемся, находки интересные еще будут, будут хорошие сигналы, обязательно буду включаться, вам показывать ребят, включился, побегал я там на фундаментах, там, где мы с вами ходили. Но ну, видно, хорошо, качественно выходил. Камрад где-то там ходит, а я вернулся туда, откуда начинали. Крутился, крутился, поймал довольно-таки неплохой Довольно-таки неплохое ВДИ, Давайте попробуем копнуть его с вами вместе. Может что-то интересное нам и попадется. ВДИ не поменялось. Возьмем пин, давайте поищем. Друзья, есть монета. Есть монета. Она, конечно, грязная, замусоленная. Не знаю, попробую я, наверное, сейчас помыть и включусь, вам покажу. Друзья, ну как мог почухал ее. По-моему, это убитая копейка 1924 года. Сохран, конечно, никакущий, но сигнал был приятный. Копаю я, как всегда, со Скор 3. Копаем дальше, будут хорошие сигналы, еще обязательно включусь. Друзья, был смазанный сигнал. Я его копнул, выкопал, выпало такой вот кругляшок. Что-то убитое, непонятное. По размеру похоже на копейку ранних советов. Но вообще нечитаемое, не видно абсолютно ничего. Если будет что-то интересное, я помою видео ставлю. А мы с вами копаем дальше. Будут хорошие сигналы, обязательно буду включаться. Где-то вот там комрад ходит. Вон он, видите? А мы ходим, ищем. Друзья, ну только там вот выше мы с вами копнули то какой-то кругляшок, похожий на копейку. Я прошел буквально 10 метров. Есть еще очень классный сигнал. на царскую монету. Извиняюсь за ветер. Давайте копнем вместе. Может нам повезет. Будет что-то интересное. Это и неплохое, но почему-то скачет. Возьмем пин, поищем. где делался наш сигнал ну, друзья вот какой-то какой-то кругляшок но ну, это, это какая-то железо чернина сейчас возьмем металлоискатель проверим то ли мы выкопали Друзья. Вот так вот иногда чернину закидывает в цвет. Бывает. Копаем дальше, друзья. Надеемся на лучшее. Ребят, сказать, что этот хутор меня удивил, это ничего не сказать. Я никогда не ожидал здесь поднять эту монету. Тут настолько все было выбито. И сигнал был такой. Он камрад пошел. Сигнал был такой, блин. Я думал, блин, какая-то жбонь. Смотрите. Катькин так. Тереть не буду его сильно. Катькин пятак. Где? Здесь, на этом хуторе. Где, блин, хожа на перехожено. И тем не менее, вы видите, как. Блин, у меня елизаветинские пятаки были. Катькин. Первый пятак. За сколько лет копа, блин. Я в шоке, блин. Ну, я уже, блин, доволен, друзья. Это, это лайк однозначно. Ставьте лайк, поддержите, пожалуйста. Я буду копать и показывать вам хорошее сигнал. Друзья, ну, хожу я там, где копнул катак. До сих пор я под впечатлениями, конечно. Он поставил себе палку за ориентир и выхаживает. Был такой сигнальчик. Попалась нам одна копеечка. 1926 года. Довольно бодрым сохранчике. Ну, не, но не Катькин так, Но тем не менее, находка. Комрад там дальше копает. Друзья, ходим. Вы видите, как оно в жизни получается. Портал открылся, выпала классная находка, мечта многих камрадов. Копаем дальше, будут хорошие сигналы, обязательно буду включаться. Но однозначно сегодня коп уже вышел просто офигенный. Друзья, комрад уехал, надо ему ехать домой. Из находок у него двушка 1812 вроде бы как капуста и канина. Я ходил, был такой двойной сигнал. Смотрите, выпало нам пол копейки слегка ее задел лопатой Николая II. Довольно таки еще более-менее сохран. 1897 год. И вот такая какая-то штука. Я не знаю, что это, но оно, по-моему, оно цветное. Копаем дальше, друзья. Находки будут, буду обязательно включаться. Ребят, ну все так же я и хожу. Не стал я никуда больше уходить. Вот там вот где стоит палка. Мы с вами копнули катак Екатерининский. Хожу след в след есть неплохой сигнал. Сейчас дам вам его послушать. ВДИ 45-46. Давайте попробуем копнуть вместе. Может будет что-то интересное. Это я, явно, явно это не Екатерининский пятак, но тем не менее. Похоже на, на медь. Копали. и не меняется давайте возьмем пины поищем друзья есть монета смотрите и судя по размеру друзья это белончик Давайте сейчас я помою ее и включусь, вам покажу. Друзья, ну помыл немножко в полевых условиях. Так и есть, друзья. Это 10 копеек 1915 года. Вот уже есть и серебро царское. Очень приятная находка, друзья. Копаем дальше, будут хорошие сигналы, обязательно буду включаться, буду показывать. А вы поддержите, пожалуйста, канал подпиской, лайком. Поделитесь с друзьями. Это очень мотивирует снимать для вас новые ролики. Ребят, ходим, копаем. Вот такая чудесная погода. Находки, как вы видели, попадаются. Сейчас включился. Есть неплохой сигнал. Давайте копнем его с вами вместе. Вдруг что-то интересное будет. Классно. ВДИ 42-43. Попробуем. Вдруг нам повезет, будет что-то достойное. Не выкопал. Это глубже. Давайте проверим, может, в этот раз уже копнул. где-то пропал наш сигнал. Друзья, что-то никак сбился прицел. Сейчас, если не выкопаю, выключусь, выкопаю, тогда уже покажу. Где-то выкопали. Давайте возьмем пины и поищем. наш сигнал. Вот, друзья, нашли. Смотрите. Я не знаю, что это такое. Может, какой-то элемент канины. Но мне такой попадается первый раз. Если копали такое, напишите. Интересно, буду знать. Копаем дальше, друзья. Думаю, находки сегодня должны еще быть. Будут хорошие сигналы, обязательно включусь. Друзья, хожу дальше. Был довольно-таки неплохой сигнал, но не очень. Он был прям классный. Я его копнул и выпала вот такая находка. Подскажите, это пуговица или канина? Просто интересно. Она, скорее всего, что медная, но ее Принадлежность я, если честно сказать, не знаю. Напишите в комментариях, что это такое. Будет интересно, буду вам очень благодарен. А мы копаем дальше. Будут сигналы, буду еще обязательно включаться. Друзья, хожу так и дальше копаю. Был верховой сигнал. Вот смотрите, вообще чуть-чуть глубины. Пином разреб. Попалась вот такая штука. Вот скажите, что это такое? Даже вообще не представляю, что это может быть. подвесе накрученная интересная штука ну не знаю домой приеду попробую поискать что это такое интересная вещица копаем дальше друзья будут еще хорошие сигналы я обязательно буду включаться друзья день уже близится к концу но время еще есть я еще хожу но у меня не очень прям классный сигнал но тем не менее решил как смотрите выполнил такой крестик. Я его уже брал, смотрел. Это не это советы. Алюминий. Это сразу сердце ёкнуло, думал серебро, но покрутил его, посмотрел. Из надписи только спаси и сохрани. Проб нигде нету. Ну, как находка, вещь приятная. А мы копаем дальше. Время еще есть. Возможно, еще нам что-то попадется, обязательно включусь, вам покажу. Но как бы там ни было, сегодня я уже доволен. Екатерининский пятак. очень классная и редкая по нынешним временам находка. Давай. Друзья, с фундамента ушел, я там уже практически все выходил. Решил так побегать по хутору. Домов тут было много, стояли они практически на всем поле. Был классный сигнал, неглубокий копнул. Смотрите, вывалился вот такой зеленый кругляшок. Он, конечно, убитый, но видно по размеру трешка Николаевская. Да, друзья, так и есть. Три копейки 1898 года ну что ж, приятная находка большая монета конечно не такая, как пятак Катькин который сегодня мы с вами подняли но тем не менее хожу, время уже к вечеру буду потихоньку двигаться к машине если еще будут какие-то сигналы обязательно включусь, вам покажу а так встретимся уже на подведении итогов сегодняшнего копа друзья извиняюсь за ветер Иду, как я вам говорил, потихоньку к машине. Ловлю очень классный сигнал. Смотрите. Давайте попробуем копнуть с вами его вместе. Может быть, что-то нам сегодня классно еще и выпадет. Правда, ветер мешает. Но вы уж меня простите. ВДИ-45 и не поменялось. Давайте возьмем пины и поищем. Может быть что-то еще классное нам и выпадет. Да, друзья, есть монета. Есть монета. По размеру это копейка Николая Второго. В таком вот сохране. Год, к сожалению, не очень видно. Сейчас, по-моему, попробую об штаны потереть и сказать вам год. Друзья, не, не видно год. 1903 или 1905. Но, тем не менее, приятная находка. Сегодня находок было много. Копаем дальше, друзья. Время еще есть. Ну что, друзья, откопались мы на сегодня. Вот такое чудесное место. Красота кругом такая. Все сейчас зазеленело, блин, вообще ходишь, блин, такое удовольствие получаешь. Находок сегодня было много. Порадовало и десюлик серебряный, и советики тоже Нормальные находки. Ну но, конечно сегодняшний день сделал Екатерининский пятак. Вот это, блин, шикарная находка. Извиняюсь, если ветер, друзья, дует, но никуда от него не спрячешься. Такие наши находки. Пятак почищу, видео выйдет, я его обязательно в видео вставлю. А вы поддержите канал подпиской, лайком. Я надеюсь, мы с вами еще не раз встретимся. Конечно, сезон подходит к концу, КОПА. Поля скоро засеют. Ну ничего, где-то что-то найдем, где-то будем ходить. И спасибо за то, что вы со мной. И до скорой, друзья, встречи.